Всем привет! Сегодня с вами я, Арина. И я сегодня вам покажу два разных лайфхака, как провести, точнее три, как провести свою куклу на природу в деревне. Для этих трех лайфхаков нам понадобится в полном проволока. Простите за посторонние звуки. Сухая влажная салфетка, маска, упаковка от палочек для ушей, пластилин и вата. Начинаем с самого легкого. Чтобы накрыть на стол, далее, чтобы это сделать, нам понадобится вы поняли, это салфетка. Я ее высушила, и она получилась вот такой мягкой. Теперь мы можем накрыть сюда на стол и посадить наших кукол. Потом, чтобы сделать гамак, либо же удобное сиденье. Для того, чтобы посмотреть видосы в ютубе, нам понадобится маска. Да, вы не ожидали, это маска. Завязываем кончики на такие петельки и вешаем. И чтобы нам сделать костюм, нам понадобится упаковка от палочек для ушей. Вот, я уже специально все вырезала. Дальше нам нужны вот такие проемы. И берем вату и пластилин и смешиваем их вместе, чтобы получилось однородное, чтобы получилось. Сейчас я вам покажу, как должно получиться у вас. Как получилось у меня, это вот так. Это как дым. Далее вот так вот всовываем и потом сгинаем проволоку вот в таком виде. Далее вставляем эту проволоку. И та-дам! Готово. Ставим, потом можно приглашать кукол. Вам понравилось мое видео? И напишите в комментариях, какой вы лайфхак сделаете. И всем пока-пока!